Запрессовка сайлентблока задней балки. Настроено специнструмента. Здесь уже установили вот таким же образом. Видите, на месте он стоит. Кого там будет? Обязательно все надо смазать хорошечно, чтобы пошло все как по маслу. Вот такой вот сайлентблок фирмы Swag. На пол упал, землетрясение было. Фиксируем все это дело зажимом. Берем большую головку на 30-35, чтобы не слетало все это дело.
Ну, соответственно, гидравлический пистолет. Ванька, как всегда, не вовремя решил испортить мне ролик, блядь. Самое главное все ровно зафиксировать, чтобы в процессе запрессовки ничего не съехало. Сейчас. Погода, но... Передовская. О, блядь, на YouTube на записи видео. В то время средний. Да. Да, время 7 часов. Вот такая вот нехитрая система получается. Ну и далее гидравлический пистолет. Все, сайлентблок у нас на месте. Кому полезно, пользуйтесь.